Всем привет! Ну что, продолжим? Сейчас мы с вами поговорим о звуке И. Вы же любите мороженое? I scream, you scream, we all scream for ice cream. I scream, you scream, we all scream for ice cream. Но теперь-то твоя очередь. Сможешь повторить? I scream, you scream, we all scream for ice cream. Подписывайтесь на канал Дворца на Миусах и присылайте ваш перевод скороговорки в комментарии.